Пророк, саллиллаху алейхи вассаляма, ни разу в своей жизни не зевал, ибо зевота считается от шайтана, и пророк, саллиллаху алейхи вассаляма, при этом чихал. В хадисе от Абу Хурайры, радийаллаху анху, сказано, когда посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассаляма, чихал, он прикрывал рот рукой или одеждой, тем самым приглушивая звук. Врачи говорят, дорогие братья, по поводу чихания, что никогда нельзя ограничивать, предотвращать или же поддавить чихание, ибо это является небезопасным для нашего здоровья. Например, исследователи из университета Сент-Луиса говорят, что если сдерживать чихание, это может привести к травме диафрагмы, разрыву сосудов, то есть может лопнуться сосуд, также нарушение работ внутреннего уха и повышение давления и так далее.